Зрозуміла, але б я б тоді напевно вже повернулася і до наших внутрішніх теж українських проблем. Mm -hmm. Я знаю, що наша реальність, особливо політична, є часто предметом ваших блогів, ваших веселих роздумів іноді не дуже веселих, ну тим не менше. Отже, попередній тиждень був достатньо плідний. для нашого політичного життя. У нас є тепер Верховна Рада, є спікер, є поділені комітети. А чому ви не в Верховній Раді? Не знаю, почему. Вас не запрошивали? Ну, меня не приглашали, я, естественно, не соглашался, поэтому сейчас там достаточно много новых интересных людей. И... Я думаю, что это в рада интересно в первую очередь, вот как вот эти вот новые люди смогут ли они объединиться, они разбросаны по разным фракциям, смогут ли они внутри своих фракций подавать голоса и, скажем, свои всякие э, тенденционные решения, которые могут быть продавлены, и смогут ли они вообще объединиться и показать какое-то новое качество. Вот это самое главное интерес который в этой Раде предстоит. То, что произошло на прошлой неделе, это были какие-то ритуальные действия. В принципе, можно сказать, что закончилось, вот когда выходили мы на Майдан, то уже в декабре в первом вышло требования о наказании виновных в избиении или студентов и о перезагрузке власти, которая включала в себя перевыборы президента и перевыборы Верховной Рады. То есть вот наконец-то вот эта вот перезагрузка Рады, перезагрузка власти уже состоялась. У нас новый президент, у нас новая Верховная Рада. Сейчас как бы нам нужно ждать уже этой новой власти реформ, да, чтобы наша экономика уже не была столько коррупционной, чтобы мы нормально уже люди платили налоги и понимали, что эти налоги не украдут, а пойдут как-то рационально, будут распределены. И так далее, и так далее, и так далее. Много этих силовых органов. Я не буду все это повторять. Все понимают, что страна уже нуждается в реформах. И вот сейчас главное понимать, будут реформы или нет. Я пока скептичен, к сожалению, в этом направлении. Да, поэтому хотелось бы все-таки, чтобы все это все эти реформы и все того, чего хотело общество, состоялось, но, к сожалению, пока вот и новое большинство, и новая власть, она очень такая инерционная, она хочет говорить красиво по телевизору, она хочет, чтобы ее там окружали какое то там почет и уважение, при этом где-то там рядышком слышался шелест денег, а реформировать она, к сожалению, ничего не хочет. Но у нее вот сейчас будет короткий период, где-то 2-3 месяца, на протяжении которого она должна будет показать, что, в общем-то, люди гибли и на Майдане, и на Донбассе не зря. Если этого не будет, то тогда у нас я, уже ситуация тоже становится слабо прогнозированной.